12 мільйонів українців можуть позбавити права на отримання субсидій та інших пільг. Про це заявляють в опозиційній платформі «За життя». Кажуть, провладна партія пропонує перевіряти доходи усіх пільговиків. Доручити це хочуть спеціальним інспекторам. Законопроект уже представили на засіданні парламентського комітету з питань соцполітики. Натомість нардеп від опозиційної платформи «За життя» Наталія Королевська пропонує альтернативний документ. Він захищатиме інтереси малозабезпечених верств населення та поверне деякі соціальні пільги. Зачем же лозунг борьбы с бедностью сегодня вот так вот переделывать в борьбу с бедными? Ведь вы с кем бороться будете? Вы будете бороться с самыми незащищенными людьми. Они хотят там сэкономить и в бюджет вернуть, как бы вроде бы там людям неправильно, незаконно выплачивают, неправильно оформляют людям. 20 миллиардов гривен. Ну вы вдумайтесь, 20 миллиардов гривен. Ну это значит отобрать, можно сказать, все последнее. Это невозможно такое сделать. Бороться сегодня нужно с контрабандой, с теневой занятостью, с легализацией, с тем, чтобы поднять бюджет, поднять людям пенсии и зарплаты, чтобы людям не нужны были эти подачки, эти субсидии, эти несчастные государственные помощи.